Смотрите прямо сейчас. Незаконно рожденный сын космонавта Берегового или 600 КГБ. Как дважды судимый Янукович пробился на Олимп власти. Поэтому, конечно, ему приходилось и очень трудно. Саша Янукович, Курченко и все-все-все. История о том, как батя отдал страну на разграбление своей семье. Из ничего вдруг возникло все. О чем молил Януковича духовный наставник? Мы должны одуматься, соединиться вместе единую державу нашу. Первый год президентства Януковичу было чем заняться. Сначала он изменил конституцию, сконцентрировав всю власть в одних руках. Янукович, Янукович. Далее, харьковскими соглашениями продлил на длительный срок пребывания российского флота в Крыму. Потом он посадил самых опасных для себя политических оппонентов. И когда враги обезврежены, а на самых главных госпостах его люди, Янукович дарит страну своему старшенькому. Александр Янукович, стоматолог по образованию, за четыре года отцовского президентства он стал чуть ли не самым богатым человеком этой страны. Из ничего вдруг возникло. В самых важных министерствах и на всех государственных ресурсах Александр поставил своих людей, которые, не забывая про собственные интересы, усердно наполняли казну Межигорья. Серым кардиналом целой страны Янукович Александр стал в 2012 году, он никогда не проявлялся во фракции. А с момента, когда был посажен э, Арбузов с компанией, э, параллельно существовал кабинет министров практически в том же составе, которые заседали постоянно в офисе Саши Януковича и принимали все решения. Кабинет фактически был ширмой. С февраля 2013 года это и вел заседание Александра Януковича? Да? Да. да. Именно на этом семейном кабмине решались самые важные вопросы клана «Семья». Это были э, Арбузов, э, Колобов и, и же с ними, плюс смотрящие э, по мере необходимости вызывали некоторых глав комитетов парламента тогда, когда были вопросы, касающиеся этих вопросов. Но на самом деле это был параллельный коммент. Батя в 2012 году практически отошел от дел, отдав управление страной своему сыну и его пацанам. Он достаточно сентиментальный, он очень одинокий человек, очень одинокий, у него мало друзей, и он очень деспотичный. Деспотичный до такой степени, что когда уже было совсем плохо, и все говорили, что плохо, потому что когда поставили, когда пришло Арбузовское правительство, в партии не было ни одного человека, который был бы доволен тем, что происходит, а в партийной элите постоянно все говорили, ты не понимаешь, что они делают. Впечатление, что они хотят украсть и сбежать, потому что жить после того, как они себя ведут, невозможно. Богословская утверждает, что последние годы даже в партии регионов мало кто поддерживал беспредел семьи. Но все молчали, потому что боялись. Было такое количество законов, которые мы не пропустили в зал, что вы даже себе представить не можете. То есть это ну, безумная какая-то молодая команда, которая получила от него право беспредельничать, а он в это время охотился на кабанов и, наверное, собирал золотые батоны. То есть последний год это был кошмар. Александр Янукович собрал вокруг себя самых доверенных и близких, людей, проверенных еще в Донецке, людей, которым можно доверять. Первым вице-премьером, а по сути руководителем Кабмина, стал Арбузов. Он от имени Януковича управлял семейными менеджерами. Доля государства будет не менее 50%. На богатое министерство экологии смотрящим поставили Эдуарда Ставицкого. Разом мы Друг Саши как мог распродавал украинские недра. Я отримал задание постоянно и особо контролировать. И делал это настолько успешно, что уже через два года пошел на повышение Министерства энергетики и угольной промышленности. Министерство энергетики співпрацює с другими іншими... Виконавчими службами Неудивительно, що Ставіцький убіжав в місті з сім'єю. Бачу посмішки на деяких обличчях. Так от скажу одне: сміятися вже не буде. Кому После обска в квартирі Едуарда обнаружили шокіруючі заліж золота і мільйони екологічно чистих доларів. Було виявлено 50 десять золота в злитках. Міністерство аграрної політики і продовольства возглавил Ніколай Пісяжнюк. Сьогодні країна годує. Практично весь світ Непотопляємий присяжнюк цілих чотири года плодоносил для хазяїна Міжигор'я. не дивлячись на те, що аграрний сектор є сьогодні провідною галузі економіки э, нашої країни. Ніколай Владимирович настолько вошел во вкус, що почав продавати не только государственної продовольство. Внаслідок Чого державі спричинено збитки на суму 272 мільйони гривень. но и государственную недвижимость. Полтора это прийде грошима, и полтора мы возьмем те обладнання, которое необходимо. За это обладал телефоном Верту. И единственный из министров ездил на Майбахе за 600 тысяч долларов. Над министром доходов и сборов Александром Клименко, которого привел Арбузов, Александр Старший ставит своих ближайших махинаторов. Формованный штат, предназначенный керамикой. Знакомьтесь, это заместитель министра доходов и сборов Андрей Игнатов. С Сашей стоматологом Игнатов познакомился в далеком 2001-м. Они вместе отрабатывали схемы в Межрегиональном промышленном союзе, который и создал Янукович-старший. В связи с моими возможностями в бизнесе, я думаю, что я буду эффективен в решении этих проблем. Глава налоговой Клименко ворочал слишком большими деньгами. Сегодня мы говорим не эмоциями, сегодня мы говорим экономическим прагматизмом. И поэтому именно Игнатов пристально следил, чтобы ни один доллар не прошел мимо кассы Саши-стоматолога. В бизнесе нужны многие условия, в частности команда. О жадности Игнатова, который каждую неделю летал в Донецк и отчитывался Саше-стоматологу с баулами долларов, ходят легенды. Конечно же, заместитель министров доходов и сборов убежал в Москву. И, конечно же, сразу вскрылся громкий скандал с его именем. Пан Игнатов обстоял интересы одного из олигархов. Оказывается, Игнатов не гнушался зарабатывать копеечку для Саши даже на скорых помощах. Сегодня 998 миллионов гривен выделено на закупивлю автомашин. Компания нуковича старшего выиграла тендер на покупку скорых на миллиард гривен. Надзвичайно потужних швидких карет, швидкої допомоги скори решили купити подішевлі, і тому ігнатов в любімий манері шантажирує гендиректора французької автомобільної сіті. Зупинялися імпортування машин, зупинялися е, операції з повернення ПДВ. І Пежосітрен таки соглашається зробити сказочну скидку для сім'ї. Тільки е, завдяки примусу е, компанії Пежосі Треен е, ділки заробили. Больше 4 миллионов евро, еще не почавши переобладнання швидких Формованный штат, призначены У Саши стоматолога было много друзей. В частности, команда. В 32 года Донецкий самородок Борис Визиров становится главой нацкомиссии по финансовым услугам. Моя сприятна решению актуальных и необходимых вопросов. С Януховичем-младшим Визиров знаком еще с юных лет. Молодой талант еще до 30 успел целых 5 лет порулить Донецкой налоговой. Передбачили спільні дії щодо боротьби з економічними злочинами. Поэтому в Києві чиновник взявся з особим пристрастієм контролювати ринки фінансових услуг. Перш за все, це розвиток законодавчої бази, що регулює надання фінансового ринку. Візірова моментально прозвали страховою мафією. Ми хочемо, щоб ринок був і Друг саши стоматолога намагається в цілих 10 разів повисить стоїмость страхових бланків. Но это всего лишь копейки по сравнению с миллиардами, которые Визиров отмывает для Януковича в целой сети конвертационных центров. Мы в 2013 году выявили на рынке финансовых услуг больше 270 злочинев. В результате кропотливого труда семья заразила коррупцией абсолютно все сферы украинской экономики. На формирование которой нужно потратить многие годы. Семья очень быстро осознала, для освоения миллиардного потока денег банально не хватает рук. И вот тогда перед нищей Украиной во всей красе предстал то ли проходимец, то ли олигарх Сергей Курченко. Сегодня Курченко напуган как ребенок и, конечно же, в бегах. Хотя еще совсем недавно он владел мощнейшим медиахолдингом, футбольным клубом и огромным бизнесом. До э, декабря 2012 года э, никто о нем ничего не знал. 26 летний юноша з трудом формулирует свої мислі, однако начинает теснить опитних игроков в бізнесі. Достойно Украину. Україну. Выигрывает самые найкращі тендери. Кто-то світає, а Курченко буквально скупає все на своєму путі. Було придбано харківський футбольний клуб Металіст, «Брокбизнесбанк» и і Украинский медиахолдинг – это наибольший медиахолдинг в Украине. И еще Одесский завод. У всех на устах закономерный вопрос. Да откуда он взялся, этот Курченко? Ответ очень прост. Это был действительно кошелек семьи, кошелек президента. Вскоре младый олигарх становится владельцем группы компаний «Газ Украина», которая контролирует 18% рынка сжиженного газа на территории страны. Ее годовой оборот около 10 миллиардов долларов они просто довели уже существующий беспредел, произвол и анархию в абсолют. Они взяли под контроль всю контрабанду, все черные конверт-центры, все черные деньги, весь черный рынок газа, черный рынок электроэнергии. Они взяли под контроль все. Вскоре деньгам олигарха становится тесно на родине. В Гамбург, Германия. Менеджеры Курченко начали искать подходящий бизнес в Европе. И наконец-то нашли нужное предприятие. Для украинского олигарха это были копейки. От 45 до 100 миллионов долларов. Будем покупать. Сеть газовых заправок «Шпаршвайнгаз», если ее название переводить дословно «Свинья, копилка, газ». На первый взгляд, очень странное вложение. Европейский бизнес не хотел покупать эту сеть около трех лет. Бизнес сжиженного газа, транспортировка – все это очень хлопотно и затратно. Почему же именно эти заправки приглянулись украинскому миллионеру? Население в рік споживает приблизно от 30 до 50 тысяч тонн. А на акционы выставлялось в среднем до 200-250 тысяч тонн. То, что Курченку хорошо, немцу смерть. Это там чинные бюргеры боятся погореть. Украинскому олигарху опасаться разорения было нечего. Весь сжиженный газ скупался по льготной цене в Украине, как бы для населения. А продавался на заправку уже по цене рыночной. Чистая прибыль за счет украинцев. Кого нужно меняет, кого нужно покупает. Транспортировка тоже не проблема. Железная дорога принадлежит государству. Управляет государством Янукович. Главными врагами Курченко были те, кого он потеснил из-под теплого президентского крыла. Однако неожиданно у клана Януковича появился враг, о котором и думать забыли собственный народ. <связывая> Украину пришлось поспешно покинуть, бизнес оставить. Вот и на немецких заправках объявление. С конца мая работать они не будут. Все это последствия европейских санкций.